Друзья, всем привет! Сегодня приготовим отбивные, маринованные в томатном соке. Получается очень вкусно, но очень необычно. Самое главное, что приготовить их очень легко. Берем небольшой кусок мяса. У меня сегодня свиная филейка. Нарезаем на стейки для отбивных толщиной примерно по одному сантиметру. Затем каждый кусок мяса нужно будет хорошо отбить. Я вначале отбиваю большими зубьями на молотке, затем немного отбиваю мелкими зубьями на молотке. Это для того, чтобы мясо было очень мягким. Таким образом мясо нужно будет отбивать с двух сторон и оно у вас должно будет увеличиться по площади примерно в два раза. После того, как вы отбили мясо, его нужно будет немного посолить и поперчить. Затем соль и перец как будто бы втираем в само мясо, пускай оно хорошо пропитывается. Таким образом нужно сделать с двух сторон. Готовые отбитые куски мяса уже со специями складываем в отдельную тарелку. Далее, друзья, берем глубокую тарелку и 3-4 зубчика чеснока. Чеснок нужно будет пропустить через чесночный пресс прямо в тарелку. А затем в тарелку с чесноком нам нужно будет добавить 1 стакан томатного сока. Томатный сок и чеснок хорошо перемешиваем ложкой. Берем по очереди по одной отбивной и вот таким вот образом опускаем их в томатный сок. Самое главное, чтобы каждая отбивная хорошо покрывалась томатным соком. Старайтесь делать так, чтобы между отбивными попадали кусочки чеснока. После того, как вы отправили все отбивные в томатный сок, накрываем тарелку пищевой пленкой и в таком положении отправляем их в холодильник минимум на 1 час. Далее мы приготовим очень вкусный кляр. В глубокую тарелку вбиваем 2 куриных яйца. К яйцам добавляем 1 столовую ложку панировочных сухарей и 2 столовые ложки муки. Не забываем, что это все нужно посолить и поперчить. Соль и перец добавляйте по своему вкусу. В самом конце в этот кляр нужно будет добавлять кефир. Кефир будем добавлять еще в процессе перемешивания, так чтобы с ним не переборщить. Берем ложку или вилку, кому чем удобнее и очень хорошо все перемешиваем. По итогу кляр у вас должен будет получиться как будто бы хорошая, не слишком густая сметана. Если кляр вы сделаете слишком жидким, он не будет приставать вам к отбивным и будет оставаться постоянно на сковороде. Так что смотрите, не сделайте его слишком жидким. Так как наши отбивные получились очень хорошо пропитанные томатным соком, вначале мы их будем обволакивать вот таким вот образом просто в одну муку. Затем отправляем это все в кляр, так чтобы он хорошо покрылся кляром и отправляем на сковородку для обжарки с двух сторон до готовности на маленьком огне. Во время обжарки сковородку можно накрывать крышкой. По итогу, друзья, получаются вот такие вот необычные, красивые, очень сочные отбивные. Сегодня на ужин к отбивным у нас будет спагетти. Эти отбивные будут вкусные, как и теплые, так и холодные. И самое главное, посмотрите, нож для их не нужно. Они очень хорошо ломаются вот так вот вилкой. Не нужно прикладывать никаких усилий. Все мягко, сочно и очень-очень вкусно. А на этом, друзья, у меня на сегодня все. Ну и как обычно, если вам понравился рецепт, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал, нажимайте на колокольчик и не пропускайте мои новые ролики. Все самое интересное у нас еще впереди. Всем пока, всем до скорой встреч на канале Аппетитная Кухня.